Слава Україні, брати та сестри. На цьому відео, що ви зараз побачите, орку грає над двумя орко бомжами-каліками. Ну і виясняю, хто там. Ну, вони жили на одній вулиці значить, в селі. І цей орк виясняє, що хто ще там їх загубився, хто здох, хто без вісти пропавший. Ну, Вияснив, що у Мохомора, що там хтось там десь пропав, якийсь чорт. Ось таке. И дай бог, чтобы их таких было больше, чтобы они мучились и горели в пепле. Дивиться. Короче, вот они, бойцы невидимого фронта, нахуй. Короче, колобок и Буба, нахуй. Колобка, вы знаете, а Буба, короче, это наш друг, нахуй, считай. С одной улицы, нахуй. А, так тебя Буба тоже там? Тоже, да? Да. Вот, бубу на угле, короче, ебануло. Ноги-то, ногу -то спасли, да? Да, ты сломала, это сломала, это разграбила прям. а а, -а, -а. а колоб... Здесь Саня Колобок, Колобок, скажи, я крош, нахуй, по сути. Ну, мне, нахуй, отрезали под корень, блядь. Крош от слова крошить, там. Вот, нахуй, два типа с одной деревни, блядь, с одной улицы, получается он... у нас их три. Ну, нихуя, мы же с одной улицы один хуй. Да? А это как? У нас в Секречляне же никто не погиб же? Не за Буддинов, у Надюлин сын, да? Не за Муддинов, да? Вот один погибший что-то. А, у этой соты, без вести пропавший какой-то один сейчас есть. Не-не-не, я сотый, я говорю, без вести пропавший. Кто-то уже у нас есть в деревне, мне Суслик вчера говорил, что да, кто-то без вести пропал. Мухомора сын, У Мухомора сын? Да? Ложи, конечно, поставили такое правильное питание. типа, навіщо они взагалі в Украину, да, что-то мало, то без ног, без рук. А все потому, что им больше делать не мачу, как по их работе. как мне правильно написали в комментариях. Ну, у них работы что эти калики, ну. Вони ж і душ, духовно кали, кали, каліки, типу. а тут ніфіга собі, там щось заплатять, можна поїхати. Те, що вже там один лишився ног, покрушило його там, да? а другий не зрозуміло, що буде з ним далі. Або у росіян ще є каліч-полки, може ще їх на каліч полки кинуть на утилізацію, типу, тому що з ним оце ще мучиться, там, хороводи водиться, нікому не потрібні. Мені байдуже, що буде з Рашкою, з росіянами, але не байдуже, що мені буде з моєю Україною. Бо наша країна це просто смарагд. Ми не можемо її втратити. І, бо і люди у нас прекрасні, чудові, на відміну від цих поквітків, потвор. Все у нас прекрасно. Тому, а за, за рай на землі ми маємо боротись, не складати руки. Слава Україні, всім гарного настрою, перемоги нам усім скоріше! Бульму. Обращаюсь к командирам подразделений, которые отправляют штурман НБСников, но не боеспособных. Это, во-первых, это задача не выполнит. Потому что вот этот боец не боеспособный, ладно бы он сам погиб. Ну, я не к тому, что он говорит, что как-то против него. Нет, но он просто подведет все подразделение. Он должен быть как бы э, единым подразделением, крепким подразделением. А если он сам там одной ногой там на палочке, другой там, с автоматом, ему как бы выжить, да, он не думает о решении задачи. Он больше думает о том, как спастись и не выполнить ее. И подведет все подразделение. Поэтому, поэтому э, еще раз повторюсь, так не только на задачи решается, так война не выигрывается.